Доброй ночи. Дивіться, как здесь гарно. Дуже гарно. Для меня это не просто ну, красиво или якось так. Это мое життя. Этим я занимаюсь уже дуже-дуже давно. То есть я дуже много работы сделал. Вот. А зараз я Имею счастье по своим старым точкам ездить и стричь. Занимаюсь токарной стрижкой. И вот, видите, это, это страшное захворение. Сейчас я даже не скажу. Оно пошло из Германии. Так же, как и пошел э, самшитовая огневка из Германии. Ее завезли в 2008 году из э, Китая. То есть родины огневки. Это Китай, Япония, Корея оттуда. Вот, вот это надо срочно, вот это сухое вырезать, а вот это, то есть все мертвое вырезать и опрыскивать. Опрыскивать, ну то есть здесь это, это уже самое главное, работать нужно. Это вот барбарисы уже листья посбрасывали, стриженные души. А эти красавцы, шаровидные туйки. О, это что здесь у нас? Да, тоже туйки. здесь туйки только одни. И можжевельники. Вот все можжевельники, стелющиеся голубой, блю. Блю карпит, наверное. Здесь все не сразу трудно понять. Вот. А так дуже гарно. Вот, пожалуйста, автобан сделан. И били и, э, дорожки и газончики. Тоже дуже гарно. Я стараюсь такие вещи везде снимать. Вот эти пепельницы. То есть для людей. Просто немножко прогуляемся сейчас. Пока есть нагода. Но просто за ними никто не доглядает. Здесь работы. Но, но, но. А так, сама идея. Вот цей можжевельник можно превратить в такой неваки козырный. Зараз он уже начинает перерастать границы посаженного. А из него можно сделать просто, просто бомба. Просто бомба. Многие хлопцы у нас здесь на канале роблят. То есть, вот то же самое, вот горная сосна. Это вот тоже туйки. Здесь больше меньше стойкие, но все равно захворение есть. Их нужно кожаный рик прочищать на зиму, чтобы они уходили без э, хвороб, без сухих листьев. Иначе оно все передается, накапливается, и шкидники, и хворобы, и, и она просто умирает. Дуже медленно и дуже, дуже. Ой, ну, швидко. Вот все вот еще не до конца сбросил лист. Это Барбарис Туберга. Вот его ОБВС-школа стричь, он вырастает дуже быстрый, дуже великий. А вот такой вот кулечки, то оно дуже. У него червоно червоно синий то есть в зависимости от подвида, он дуже гарно дивится достоин внимания, но с ним нужно работать. Вот, сосны. Ну, сосны может быть, но тоже из них можно было сделать чудесные неваки. И все это делается до того, как. Когда оно перерастает, внутри они остаются, эти самые это, стволы голые. Бачите, ну, они там уже опадают, ходят, естественно, этот. За чего, чем раньше начинаете стричь, тем больше и быстрее будет нормальный эффект. О, здесь тоже такая лужайка. Здесь и туи, и вот можжевельники. Это при свете это трудно понять, но скорее всего Old Gold. Вот. Вот можжевельники голубые. Наверное, ну, ну, я же говорю, какие-то... Я, я сейчас не могу при этом свете что то сказать. Ой, соснища, супер бомба. Вот. Тоже, я же говорю, или Old Gold, или Gold Star просто при всем свете зараз это сложно понять. Бачите, ну почему начинаются все эти неваги, говорят, зачем вы стрижете? Они уже начинают заходить потихонечку на территорию прохода. Из-за чего, чем раньше починаете, тем успешнее будет ваш сад. А это, стричь не так сложно. Просто есть определенные законы, которые важно выполнять. Время стрижки, то есть температура не ниже 10 градусов а там не имеет значения, стричь, важно, важно стричь после окончания роста. И вот сейчас не замерли, будь ласка, без проблем.